даю вам нычку это компания альфа пак пивден да? да смотрите чем они занимаются это крафтовая упаковка для ресторанов баров да, да. Для всего, посмотрите да. кто занимается тортами на дому есть вот такие вот всякие прибоды соление Ведра. И это, кстати, оптовый склад. Находится в Мельницкой, напротив Шулстова. Кому надо контакты, я Руслана дам. Стаканчики. Смотрите, кто планирует открыть себе кафешку. Вот такие вот всякие... Под коктейли, да? Это под кондитерку, под коктейли, да, конечно. Это под какие можно, это под коктейли. У нас есть целое направление для суши, кто занимается. Да, вот смотрите, для суши, для соевого соуса, Соусы, это... да, для всего чего угодно. Ведра. Да, то есть с этой и плюс упаковочка такая, можно всякую... на доставку еды очень много. Упаковки. Да, вот такие разные, смотрите, разные подстаканники есть деревянные, но в следующем видео покажу для фермеров. Что тоже у Руслана как бы есть. Но ассортимент огромный. А у вас сколько номенклатуры там? Наверное, тысяч десять. Больше трех тысяч сейчас. И, ну, все время добавляется. Так что ставьте и... лайк, делайте репосты. Кому нужна одноразка в Одессе, находится на Мельницкой. Вот Руслан. Я поделюсь Живи. контактами. И звоните, приходите. Да, все, спасибо